Каждый из нас по-своему планирует то, как праздновать значимые даты своей семьи. 10-ю годовщину нашей свадьбы мы решили отпраздновать нестандартно и традиционно в ресторане, с тостами, столами, ломящимися от еды и танцами, а приняли решение посетить 10 достопримечательностей Соединенных Штатов Америки. Отправной точкой путешествия стал Лас-Вегас, город, из которого легко добраться к застывшему в вечности Великому каньону, сосчитать арки в национальном заповеднике Арки, позагорать на окаменелых деревьях в раскрашенной пустыне, спуститься в фантастический мир каньона Антилопы. Но начнем наш рассказ с самого начала. Итак, сегодня 22 мая. Мы находимся в аэропорту Ньюарка, и наш самолет стартует в Лас-Вегас. Мы начинаем новое наше путешествие. В прошлом году это было кольцо Антилопы. В этом году одно слово известно – это дневник. До отлета оставалось пара часов, и это время можно было потратить на поход по местным магазинам аэропорта, параллельно придумывая название путешествию. И вот мы уже в салоне самолета. Наше путешествие начинается. Ура! Бурый день. Нью-Йорк. Надеемся, что будет солнце в Лас-Вегасе. Сегодня 22 мая, четверг, и мы начинаем наше путешествие с Ньюарка, Нью-Джерси. Мы придумали название нашему путешествию, нашему дневнику, отчету. Это будет 10 Places to See. И оказывается, в моем списке, который я вчера составляла, получилось ровно 10 пунктов. Так что это очень символично. Это путешествие посвящается нашей семье, вернее, десятилетию создания нашей семьи и творческого союза. Я ужасно люблю часы и минуты полета, особенно если место у окна. Собственно, поэтому всегда стараюсь заказать хоть одно местечко у иллюминатора. Прижав нос к стеклу, вот так могу часами сидеть и смотреть сверху на проплывающие мимо крыла стада облаков, на меняющийся ландшафт, на квадратики полей, змеящиеся реки, стройные полосы дорог. Так было и в тот раз. Время полета текло незаметно, а внизу местность напоминала пэтчворк. То зеленый квадратик, то оранжево-красный. А потом вдруг выросли горы, меняющие цвет в закатном свете, от малинового до фиолетового и терракотового. Мы приближались к Вегасу, уже было видно его очертания. Так забавно, что аэропорт Лас-Вегаса находится буквально в центре города, и спускаясь над ним, можно сразу увидеть Стрип и его огни и строения. Снижаемся над Стрипом.
Ну вот, мы и приземлились. Осталось забрать багаж и арендовать машину. И хотя был уже поздний вечер, но в Вегасе это не проблема. Пункт проката машин работает круглосуточно. Так что, получив багаж и взяв машину, мы сразу же тронулись в путь в сторону национального заповедника Арки. Мы продолжаем наш дневник, и сейчас мы находимся в очень живописном и красивом месте. Это место называется Wolf Canyon, то есть в переводе означает каньон волка. Мы уже останавливались несколько раз, но для съемки мешал дождь. И вот первое место обалденно красивое, где дождя нет, но невероятный ветер. Просто сдувает с ног, я еле стою на ногах. Мы проехали уже каньон Дьявола, сейчас Wolf Canyon. За моей спиной невероятной красоты дорога. И вот, что самое интересное, это место View Area, как называют здесь в Америке, оборудовано совершенно бесплатно, для того, чтобы люди могли подъехать и просто остановиться и полюбоваться этими красотами, которые как на ладони. Это невероятно красивая красная земля, скалы ступенчатые, пролетающие над ними облака и прогалы синего неба. Ну что ж, мы продолжаем свою дорогу в National Park Арки. И до Арок остался 1 час. Надеюсь, что нам будет сопутствовать погода хорошая. Погода хоть и майская, но пока не радовала. Мы даже куртки пуховые одели. И хотя вдоль хайвеев было огромное количество красивых мест, останавливаться пока не очень-то хотелось. Эта местность, вернее скалы и плато, была сформирована 60 миллионов лет назад. С течением времени наводнения и дожди размыли осадочные породы и образовали каньон, по которому мы ехали, а также другие ущелья, горы и холмы. Строительство этой магистрали внесено в реестр инженерных достижений США. На этом участке дороги под номером 70 строительство потребовало бурения множества твердых скальных образований, притом красота склона ущелья осталась нетронутой. А потом мы попали в зону сильнейшего дождя и ветра. В заповедник Арки мы приехали во второй половине дня. На входе в визитор-центрах не работал свет. Небо оставалось грозным и мрачным, но все-таки даже дождь и хмурое небо не умаляло той красоты, которая распахнулась перед нашими глазами.
Я стою именно в том самом месте, которое можно назвать визитной карточкой штата Юта. Мы находимся сейчас на территории национального парка, который называется Арк. И вокруг меня те именно формы и те именно очертания, и представлены именно теми тонами и красками, которые находятся на всех эмблемах, символах штата Юта. Это неподалеку от города Моаб, национальный парк, или как его можно еще назвать по-русски, заповедник Арки. И снова, как и в прошлом году, мы проехались по Scenic Road, дороге, которая идет через парк и соединяет все значимые места заповедника. Эти причудливые скалы, изумительные окраски, не надоедает рассматривать вновь и вновь. А после дождя эта местность казалась еще фантасмагоричнее, красивее и, может быть, немного суровее. В тот день ни один турист не осаждал балансирующий камень – Balancing Rock, и в огромных лужах его отражение следовало за нами по пятам. Но, как оказалось, дорога к деликатной арке была затоплена. Мощный поток воды, глины, камней и веток перекрыл нам путь. Мы доехали или сумели только доехать до вот этого места. За мной это место, в общем-то, выглядит как flashing point, то есть вода, которая скопилась за целый, видимо, день дождей, вот там вот переливается, отрезав всех, кто находится за этим водопадом, потому что иначе его не назвать. То есть он размывает сейчас дорогу за мной, и, конечно же, дальше дороги нет. И все люди отрезаны, я думаю, надолго. Ну, как минимум до завтра. Мы решили переночевать здесь и еще раз попытать счастье добраться до деликатной арки. Утро следующего дня в Арках встретило нас ярким солнцем и чистым, практически без единого облачка небом, словно и не было вчерашнего ливня и потопа. Воздух был насыщен озоном и запахами цветущих трав. Главная цель маршрута – деликатная арка, подняться к которой мечтали весь прошедший год. Наши ожидания оправдались. Вода почти сошла, и в заповеднике шла активная работа по очистке всех дорог. Ну вот я иду сейчас, может быть, на последний взлет по этому бараньему лбу по направлению вот этих вот, как мы их в России называли, туриков, по турикам или по петроглифам деликатной арки, о которой мы мечтали, может быть, целый год. Вот, но вчера из-за вот этих погодных условий, размытости дороги, мы никак не могли это сделать, как запланировали. А сегодня, ну вот, встав пораньше, приехав сюда, все равно дорога была перекрыта. И мы прошли, ну, наверное, где-то с 5 миль до этого самого места. И погода прекрасная, вокруг совершенно замечательный пейзаж. Очень сложно передать пока что электронно ароматы и запахи промытого вчерашним дождем ландшафта. И это все, конечно же, арки. Мы, наверное, целый год готовились к тому, чтобы, ну, собственно, она нас магнитила, притягивала.
Одним из самых значимых нерукотворных объектов на планете является арка, которая сзади меня. Вот этот росчерк вековых преобразований, мастерами которых были ветер, наверное, дождь, наверное, даже молнии, а может, неоднократные удары грома, акустика. Все это в совокупности дало такой абсолютно нежный жест, который мы называем деликатная арка. Застать деликатную арку без туристов, снующих вокруг, очень сложно. Здесь всегда очень людно. Выстраиваются целые очереди, чтобы сделать селфи на память. Наконец-то все туристы ушли. И сейчас только солнце, небо, птицы. И это невероятное творение природы. Деликатная арка за моей спиной. Мы еще долго сидели на камнях, нагретых солнцем. Не хотелось никуда ехать и спешить, только любоваться небом, облаками и деликатным росчерком арки. Национальный парк Каньон-Лендс мы заехали, потому что он расположен буквально рядом, напротив заповедника Арки. Каньон-Лендс очень напоминает Гранд Каньон и ландшафтом, и красками окружающих склонов. Кстати, в Каньон-Лендс есть возможность почти все окрестности осмотреть на машине. Дорога вглубь каньона протянулась на 34 мили, это почти 55 километров. И оттуда, с высоты 1000 футов, открывается впечатляющий вид на долины внизу. Этот заповедник создали две реки – Колорадо и Грин-Ривер. За миллионы лет существования они вымыли здесь многочисленные каньоны, ущелья, огибая холмы и плоскогорья. Закон о присвоении этой местности статуса национального заповедника подписал президент Линдон Джонсон в 1964 году. Сам парк поражает размерами. 500 квадратных миль – это почти 1300 квадратных километров. И, конечно же, Каньон-Лендс – очень популярная достопримечательность среди туристов. Каждый год сюда приезжает примерно 400 тысяч человек, и это количество растет. А еще красочные скалы и их склоны полюбились голливудским режиссерам и продюсерам. Здесь снято огромное количество блокбастеров, вестернов, документальных и художественных фильмов. Один из самых знаменитых – это фильм «Тельма и Луиза». Здесь, в каньоне, сняты самые значимые его сцены.
В тот день мы изучили заповедник только сверху. Это было первое прикосновение, которое вошло в копилку наших впечатлений и желание посетить это место еще раз. Это наш третий день путешествия. Вчера день не заладился из-за, наверное, погоды. Сегодня с утра тоже моросило, но мы уже стоим у входа в национальный парк, в этот окаменелый лес. Вот это вот подо мной, с такого большого любезного разрешения веков, я ступил на срез камня, но на самом деле окаменелого дерева. Petrified – это вам не дерево. Чтобы увидеть окаменелый лес, нужно проехать раскрашенную пустыню. Painted Desert. Собственно, на территории которой он и находится. Раскрашенная пустыня раскинулась на североамериканском плато больше, чем на 160 миль. А название свое она получила из-за красочных, похожих на радугу полосок, от лавандового до ярко-красного, оранжевого и розового оттенков. Разноцветный массив холмов и полосатых скал получил свое название от испанского исследователя Франциско Васкеса де Коронадо, который, увидев радужные склоны, воскликнул «El desierto pintado», что, естественно, означало «О, раскрашенная пустыня!». Бесплотные земли, Painted Desert – это рай для ученых и особенно для геологов. Пестрые слои грунта содержат огромное количество соединений железа, марганца, известняка, бентонитовой глины и песчаника, что и обуславливает такое разнообразие красок. Чтобы создать такое полотно невообразимых оттенков, природе понадобилось миллионы и миллионы лет. Сдвиги земной коры, наводнения, извержения вулканов, чего только не пришлось пережить этой местности. На территории парка были обнаружены также петроглифы, наскальные рисунки, оставленные индейцами Пуэбло 600-800 лет назад. Наверное, весна – это самое лучшее время посещения Painted Desert, потому что эти кажущиеся безлюдными склоны покрыты огромным количеством цветущих трав и кактусов. Именно здесь, раскрашенной пустыне, мы впервые повстречали пронghornов, белорогих антилоп.
Их живыми родственниками, как ни странно, являются жираф и окапи. До прихода европейцев на американский континент велороги служили объектом охоты коренных жителей, попросту индейцев. Это был их основной источник пищи. Ареал распространения пронхорнов простирается от провинций Канады до Соединенных Штатов, таких как Монтана, Айдахо, Вайоминг, Аризона, Небраска, Колорадо, Нью-Мексико, Техас. Кстати, пронхорн – самое быстрое наземное млекопитающее в западном полушарии. Эти красивенькие рыжие антилопы могут развивать скорость до 88 км в час. Попробуй догони. Я вот смотрю на дорогу, которая была когда-то главной улицей в Америке для тех поселенцев, которые устремили свой взор, переплыв океан на запад. И от Чикаго до Лос-Анджелеса больше века назад сложился некий поток, который создал вот это великое переселение на запад континента. И эта главная улица называлась дорога номер 66. Этот Кадиллак, наверное, начал перевозить по дороге 66 с начала 20 века и явился главным перевозчиком и любимой игрушкой на этой дороге номер 66. Сейчас за мной скоростная дорога номер 40, по которой со скоростью 75 миль в час едут туристы, подобно нам с вами. И вот именно в данном месте она пересекает Petrified Forest. Это окаменелый лес, возраст которого больше возраста динозавров. Национальный заповедник Petrified Forest, окаменелый лес, является частью и продолжением раскрашенной пустыни. Его площадь 900 квадратных километров степей и бесплодных земель. Зато эти земли густо, можно сказать, усыпаны и завалены окаменевшими стволами деревьев. Прямо дерево, только не поднять и не сжечь. Камень. Эта местность, этот парк очень хорош для любителей уединения или для тех, кто устал от больших шумных городов, стремительного ритма жизни. Здесь, в этой фактически пустыне, можно основательно перезарядиться, хорошо расслабиться, отдохнуть ментально, поразмышлять наедине с собой, ощутить единение с природой и даже провести переоценку ценностей. По раскрашенной пустыне можно ездить бесконечное количество времени. Переливы и переходы красок на склонах рассыпающихся гор завораживают, да и с разных ракурсов ландшафт выглядит по-иному.
как в калейдоскопе. Чуть повернул трубу, и уже новый узор перед глазами. Исследования ученых показали, что эти реликты пришли к нам из далекой мезозойской эры. Более того, в парке найдены окаменелые доисторические папоротники, прародители дерева гинго, а также гигантские рептилии, фитозавры и другие ранние динозавры. В те дни в этой пустынной сейчас местности был влажный субтропический климат. Долина была наполнена шумом листвы, журчанием рек и ручьев и криками доисторических животных. Слышно, если меня? И вот это вот, и вот это. И вот это. Это все небольшие куски окаменелого леса. Выглядит так, что этот лес окаменел 226 миллионов лет назад. Что же заставляет нас поверить в то, что этот лес был лесом? Ну, во-первых, срезы, во-вторых, разломы, в-третьих, текстура дерева. И все это пропитано сейчас полностью минералами. Этот лес был покрыт, застигнут врасплох, видимо, вулканической деятельностью. Я потрясаюсь тому, что я не могу назвать это камнем. Это, скорее всего, дерево, но окаменелое. Вот оно так звучит, вот оно так весит, и вот оно так выглядит. Сейчас, спустя 8 лет, приехали в Гранд Каньон. Это Великий каньон, самый длинный по протяженности, самый красочный в мире, мистический и прекрасный. За моей спиной красота, которая создана временем, рекой, воздухом и ветром. К сожалению, 8 лет назад мы не снимали видео, и на память о Гранд Каньоне остались лишь фотографии. В этот раз мы подготовились хорошо и всюду ходили с камерой. Для начала мы прогулялись по тропе времени The Trail of the Time. Это асфальтированная дорожка, которая протянулась вдоль склона каньона на почти 5 километров. Она разработана как геологическая шкала времени. Прогулка по этой тропе дает представление о том, как был образован Гранд Каньон. Вот этому камню 800 миллионов лет. Каждый метр, пройденный по временной шкале, означает 1 миллион лет.
Говорят, что можно бесконечно смотреть на огонь или воду, но здесь я поняла, что можно бесконечно любоваться идущим по каньону караваном мулов. Поскольку каньон удален от цивилизации и к тому же практически здесь нет шоссейных дорог, только вверху, куда приезжают туристы, весь груз и товары через каньон доставляют на мулах. Покорить каньон первый же день нам не удалось. Нужна была небольшая акклиматизация, ведь Гранд-Каньон расположен на высоте 800 метров над уровнем моря. Поход к руслу реки Колорадо мы запланировали на следующее утро. 8 лет назад именно с этого места мы начали свое необыкновенное путешествие к реке Колорадо. И сейчас мы стараемся снова повторить этот подвиг и спуститься к реке Колорадо и прикоснуться к ее быстро текущим водам. Это утро прекрасное, и мы идем к реке Колорадо. Несмотря на то, что мы проснулись рано, на пешеходном трейле Bright Angel Trail было полно народу, жаждущего добраться до самого дна каньона. Дорога, скажу вам, предстояла непростая и длинная. Примерно 6 часов пешком в одну сторону по гордым ухабистым дорожкам. Поначалу первые мили нам давались легко. Наверное, тому способствовало очарование места и красота ландшафта. Именно здесь начинаешь понимать, почему Гранд Каньон называют седьмым чудом света и почему каждый год в эти места приезжают миллионы туристов из разных стран. Гранд Каньон – один из глубочайших каньонов в мире, третий по величине. Находится он на плато Колорадо, штата Аризона, и, собственно, является его визитной карточкой. Так здесь и говорят – штат Великого каньона. А еще местность Гранд Каньона является домом для нескольких племен индейцев. Это апачи, навахо, зуни, хавасупай и валапай. В длину каньон растянулся примерно на 450 километров, в ширину на 28, а его глубина в некоторых местах достигает 1800 метров. Здесь сосредоточено огромное скопление скал, утесов причудливых гор, водопадов, пещер, каньонов и ущелий. Любуясь этим творением природы, трудно представить, что десятки, а то и сотни миллионов лет назад здесь была равнина, и река Колорадо плавно несла свои воды к океану. Но в результате тектонических сдвигов коры поднялось плато Колорадо, и одноименная река, стремясь найти новое русло, прорезала себе огромную каньонообразную долину, и процесс этот продолжается поныне. Большой каньон – один из самых необычных геологических объектов нашей планеты. Здесь обнаружены следы с 4 геологических эр Земли. Обнаженные рекой Колорадо слои древнейших отложений можно считать той самой библиотекой, где хранятся сведения об истории Земли. Самым древним формированием, обнаруженным на этих склонах, исполнилось почти 2 миллиарда лет. Более древних пород нигде нет в мире.
Именно поэтому Гранд Каньон входит в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Здесь, в зоне национального парка, также обнаружено 1600 видов растений, 90 видов млекопитающих, 47 видов рептилий, 355 видов птиц, а также 26 видов рыб и амфибий. Мы незаметно преодолели 2 привала. Один через 1,5 мили, следующий через 3. Немного посидели, полежали в тени, набрали воды в бутылки и двинулись дальше. Ну, немножко устала, но ничего, готова идти вперед. А солнце поднималось выше и выше. На тропе становилось все жарче. Разогретые на солнце скалы и камни, отсутствие тени превращали наш поначалу легкий спуск к реке в марш-бросок по преодолению препятствий. В таких диких местах, как Гранд Каньон, обязательно необходим запас воды, и перед выходом в такое длительное по времени пешее путешествие всегда хорошо прихватить в карман соленые орешки. Соль задержит воду в организме и предотвратит его обезвоживание. Но, несмотря на жару и постоянную жажду, мы не переставали снимать и любоваться величественными картинами ландшафта. По дороге нас обогнала туристическая группа на мулах. Вообще в Гранд Каньоне мулы – это основное средство передвижения. Они не только перевозят грузы и почту, но и катают любопытных туристов. А мы двинулись дальше, спускаясь все ближе и ближе к реке. Оставалось совсем немного пропешочить к зеленому оазису под названием Indian Garden. Это середина пути. Он расположен на высоте более 3000 футов ниже южного края Гранд Каньона, Саус-Рим. Эта местность когда-то служила домом для племени индейцев Хавасупай. Здесь они жили, занимались сельским хозяйством на протяжении 1000 лет, до того, как был создан национальный парк Гранд Каньон. Теперь сады Хавасупай являются частой остановкой для туристов и караванов на мулах, путешествующих по тропе ярких ангелов. В прохладной тени деревьев мы провели больше часа, стараясь отдохнуть и набраться сил перед решающим броском.
Поставили печать в наш паспорт путешественников. Проверили температуру воздуха. В тени она уже достигала 90 градусов по Фаренгейту. Это 32 градуса жары по Цельсию. Что творилось там на тропе, без тенистых деревьев, страшно было представить. Палящие лучи солнца нещадно прожигали наши спины. И как чудесный подарок свыше, дорогу нам пересек горный ручей с холоднющей водой. Хотелось туда запрыгнуть полностью. Дорога змеилась и змеилась, а солнце продолжало поливать нас раскаленными лучами. И даже камни у обочины излучали жар. Спрятаться было негде, солнце уже находилось в зените, и хотелось побыстрее добраться к воде. Река Колорадо является шестой по длине в США, и она протекает через 2 страны, 7 штатов и 11 национальных парков. Ее протяженность 1450 миль, а весь бассейн реки занимает площадь 260 тысяч квадратных миль. Это практически 8% континентальной части США. Река Колорадо – жизненно важная водная артерия страны. Ее воды используются в сельском хозяйстве, промышленности, городских нуждах от Денвера до Тихуаны. А еще это прекрасное место для отдыха, рыбалки, наблюдения за дикой природой. Участок реки протяженностью 277 миль проходит через Гранд Каньон, и одним из самых любимых развлечений туристов является сплав по реке на лодках. Как раз, когда мы изнеможденные, усталые, пересохшие, мучаемые жаждой, подошли к берегу, там готовилась группа рафтеров для захватывающего водного путешествия. Река Колорадо всемирно известна своими легендарными бурными порогами, а еще больше – пейзажами и каньонами, через которые низвергается река. Поэтому количество смельчаков, штурмующих эти пороги, не уменьшается из года в год. Вот прошло всего 8 лет, и мы находимся в том самом месте, в котором спустились в 2006 году к хозяйке этого великого каньона, к совершенно прекрасной реке под названием Колорадо. По-испански Колорадо – это цветной. Color – цвет, Колорадо – расцвеченный. Река очень прозрачная, очень чистая.
она, наверное, приобретает свой цвет, проходя по очень-очень многим каньонам. Гранд Каньон или Великий каньон насчитывает очень много лет. И тут очень много всяких было катаклизмов, наверное. Тут очень много всяких геологических активностей. Но хозяйка этого Великого каньона всегда остается и всегда будет река Колорадо. Сегодня мы с самого утра спускались к этому месту. Встав еще далеко до восхода солнца, встретив восход, попив наспех кофе, мы начали спуск. Мы пропустили несколько караванов мулов, нас обгоняли, нас встречали очень многие туристы. Погода сегодня была прекрасная, нам сопутствовала удача с самого начала. Было очень сухо, было солнечно, не было никаких признаков того, что она может испортиться. Мы спускались сюда чуть больше 6 часов, и обратный путь займет, конечно же, гораздо больше времени. И так же, как и в прошлый раз, мы постараемся оставить то воскрешенное чувство, которое, видимо, осталось вот эти 8 лет внутри нас неким согревающим, вдохновляющим и магнитящим, и мы сюда вновь вернемся обязательно. После отдыха возле прохладных волн реки Колорадо нам предстояла длинная дорога вверх по склонам. Поскольку в горах темнеет рано, нам пришлось идти по тропе в кромешной темноте. Это, скажу я вам, еще то приключение и испытание, которое мы с честью выдержали. Сегодня 29 мая, и мы покидаем Гранд Каньон, эту замечательную страну, в которой мы провели практически 3 дня. Нам ужасно повезло с погодой, поскольку, когда мы приехали, было несколько, в общем-то, как-то напряженно с мозгами, со здоровьем, акклиматизация. И мы этот день тоже использовали. Мы на бесплатном автобусе покатались к самой дальней западной точке Южного Рима. Это совершенно неимоверное, незабывающее и зрелище, и какой-то такой дух, который нам добавил впечатлений. Кроме всего прочего, выступали индейцы Хопи и рассказывали о своей жизни, танцевали, представляли костюмы. Personally, and
Смогли дойти до самого низа, до реки Колорадо. На реке Колорадо мы встретили очень много интересных и людей, и мест, и вообще все как-то было необычно. Очень много было рафтеров, которые сплавлялись по реке вниз. Некоторые, собственно, вся эта экскурсия водная занимала 10 дней, и они проплывали несколько штатов, заканчивая в штате Калифорния. Сегодня же совершенно удачный день, потому что, во-первых, не жарко, во-вторых, не так сильно будет жалко уезжать, потому что от такого синего неба очень сложно уехать. Сегодня день не очень сильно прозрачный и для фотографий, и для вот как бы путешествия. И к тому же нам надо немножечко попассивничать и посидеть в машине и поехать. И мы отсюда, прямо отсюда, уезжаем по 89-й дороге вверх на север в селение Пейдж, из которого мы продолжим нашу экскурсию. Всего 2 часа езды, и мы уже возле Хорсшу Бенд, изгиба реки Колорадо в форме подковы. Это место также называют восточным краем Гранд Каньона, и в последние годы эта природная достопримечательность привлекает более 2 миллионов человек. Яркие оранжевые, терракотовые и малиновые краски склонов гор обрамляют изумрудные оттенки воды. Что и говорить, место очень инстаграмное. Здесь взору туристов открываются незабываемые уникальные виды. Особенно, если осознаешь, что этой природной подкове больше 20 миллионов лет. Мы находимся в штате Аризона, возле самого или одного из самых знаменитых мест, которое называется Хорсшу Бенд. И с этого именно места можно видеть то, как извивается эта великая река Колорадо. И река Колорадо, по-моему, в этом месте еще называлась Великая река, то есть Grand River. Отсюда и было название Великому каньону или Grand Canyon. Потом она после слияния с Зеленой рекой или Green River стала рекой Колорадо. Вот в этом именно месте эта река фактически делает поворот на 180 градусов, извиваясь, продолжая свой бег вниз к Калифорнии. И сегодня совершенно замечательное время. Единственное, что очень сильный ветер. И как бы мешает, может быть, даже не только съемке, но и впечатлению, поскольку возникает чувство легкости, возможности, так сказать, сорваться с якоря и так далее. Река Колорадо и вот этот утес, вокруг которого она протекает, равномерно освещены со всех сторон. Поэтому представление о том величии, которое мы сейчас видим, совершенно уникально.
нашей копилке уже 5 прекрасных мест, которые мы успели посетить за первую неделю путешествия. Но список еще не окончен, мы двигаемся дальше. Сколько еще успеем увидеть?